Ваши кухонные ножи затупились, и вы не знаете, как легко, быстро, качественно, а самое главное дешево и сердито наточить кухонные ножи до состояния более-менее режет? Сейчас покажу. Здравствуйте, дорогие друзья, на канале Двойная Порция. В предыдущем видео, в одном из предыдущих видео, мы с вами протестировали 3 ручные точилки. Вот такие вот за 150 рублей, чуть дороже за 1500 и вообще самую дешевую за 90. Сегодня я заказал еще целую партию точилок на Яндекс.Маркете. Ссылочки на все точилки обязательно оставлю в описании. Переходите, посмотрите, кому надо, можете приобрести. И начнем с первой. Давайте распакуем. Вот такая вот плотная упаковочка. Следом еще одна упаковка идет. Давайте ее тоже вот так вот откроем. Сколько пупырки здесь положили, обалдеть. Продавцу огромный респект, хорошо запаковал, то есть точилка в принципе в очень хорошо защищенном таком пакете к нам приехала. Что мы здесь наблюдаем? Точилка для ножей Тима. Вот такая вот небольшая точилочка, посмотрите, прикольная. Следующая точилка также заказывали на Яндекс.Маркете, стоит что-то в районе 150-200 рублей. Ножеточка Sharp. Посмотрите, здесь также еще присутствует вот такой вот небольшой доводочный камень. Третья точилка запакована также прям очень плотно, очень хорошо. Здесь продавец пожалел пупырки, взял картон. Но, в принципе, я думаю, тоже неплохо. Хотя нет, посмотрите, все помялось. Помятое, но, тем не менее, целое, рабочее, все с ней нормально. Все эти 3 точилки имеют разный способ заточки. Допустим, вот эта Тима, посмотрите, имеет вот такие вот абразивные круги. Их там 2, и они с 2 сторон нашу режущую кромку на ноже подтачивают. Вот такая вот прям легенькая, маленькая и, в принципе, вполне удобная для маленькой женской руки точилочка. Вот такая вот Тима. Следующая точилка. Эта точилка у нас, как вы видите, прям-таки советская, где были обычные вот эти вот металлические круги и вот такой вот небольшой, примерно зернистостью 600 камушек приклеен сюда для доводки. И последняя, третья точилка, ножеточка Малани. Вот такая вот маленькая штучка, легким движением руки прилепить куда угодно. Все, чуть-чуть намочили, вот так вот поерзали и приклеиваем прямо к столешнице. Держится довольно-таки крепко и, соответственно, вот таким вот образом мы с вами ножи точить будем. Принцип данной точилки схож с точилкой рыбка. Но посмотрим. Возможно, здесь другой угол, возможно, здесь другие твердосплавные пластины, и она себя покажет с лучшей стороны. Но для начала давайте посмотрим на ножи. Ножи совершенно не режет. Вот что первый. Кто-то говорил, что офисную бумагу режет любой нож. Вот, посмотрите. Типа самый тупой нож даже порежет офисную бумагу. Нифига подобного. Если ножи совершенно тупые, то и офисную бумагу они резать не будут. Все, они ее просто рвут. Все, он даже не цепляется с ней. Посмотрите. Все. Все, никакого эффекта нет. И приступим. Давайте начнем с обычной точилки Тима. Левой рукой держим, а правой, соответственно, вот так вот будем протачивать наш нож. Я не знаю, давайте поточим раз 20, чтобы хоть что-то изменилось. Точится довольно легко, мягко, приятно, то есть никаких усилий я тут особо не прилагаю. Немножко придавливаю сверху пальцем. 20 раз поточили. И вот такую вот режущую кромку на ноже мы с вами получили после 20 проводок. Видно, что точилка работает. Видно, что абразив очень и очень грубый. Здесь, наверное, 120. Но, тем не менее, для домашнего использования данные ножи подойдут 100%. Пробуем, что получилось. То есть, спустя 20 проводок нож уже вот так вот режет бумагу. Просто 5 баллов. 5 баллов данной точилки, стоит она недорого. Посмотрите по ссылочке в описании, может быть, кому-то понадобится. Точилка Sharp. Здесь у нас показано, что можно точить ножницы, можно точить ножи. Соответственно, берем нож и также давайте 20 раз проведем. Здесь уже совершенно по-другому ведет себя нож и точилка. Она закусывает и как-то так, знаете, туго идет.
Точилки я выбрал специально в одном ценовом сегменте, чтобы было из чего выбрать, так сказать. Эти были из разных ценовых сегментов, из дорогих, самых дешевых и средних. Данные точилки стоят примерно одинаково. Сейчас мы с вами и выберем, какую из бюджетных точилок лучше всего иметь на своей кухне. Вот таким вот образом быстренько убираем заусенец и пробуем, что у нас получилось. Все, берем обычный лист бумаги. Эффект, в принципе, достигнут, но чуть-чуть вот так вот она рвет, и похуже заточка, чем у точилки Тима. Данную точилку мы оставим на втором месте. Ничего сверхъестественного в ней нет. Затачивают, но затачивают довольно-таки средне. Для домашнего использования, в принципе, подойдет, если нету ничего другого. Ставим ее на второе место. И последняя точилка. Точилка Мелани. Я ее прижимать не буду, просто вот так вот руками сразу и повожу. Соответственно, вот так вот. Раз, два, три, 4. Все, 20. Посмотрите, сколько стружки я снял с ножа. Просто данной точилкой, если точить ножи, то хватит вам ножей ненадолго. Посмотрите на режущую кромку. Данная точилка просто срезает как бы металл под нужный ей угол. Вот такая вот кромочка у нас получилась. И давайте попробуем, как режет данный нож теперь. Не сказать, что здесь можно добиться каких-то сверхзаточных эффектов, но тем не менее данный нож режет бумагу, и для домашнего использования почистить картошку, нарезать, нашинковать огурцы. В принципе, ничего лучше и не придумаешь, тем более от точилок за такую цену. И что я могу сказать от данной точилки? Она, в принципе, довольно-таки хорошо затачивает и быстро, так же, как и Тима, но Тима не портит ножи, и, в принципе, для домашнего использования номер 1 у нас будет Тима, номер 2 будет Мелани, и вот эта вот старая советская разработка будет на 3-м месте. Проверь на продуктах, как они режут продукты, бумагу, и любой нож порежет. Все тестируют на помидорах, не знаю почему. Все, берем. Все, без усилия я отрезаю тоненький слайс помидора. Все, что нужно еще для хорошо заточенного ножа? Давайте попробуем вот так вот. Да? Сложный помидор. Раз, два, три. И вот после даже данного теста, я не знаю, как можно написать в комментариях, что ножи тупые и они ничего не режут. Они режут на ваших глазах. Данные точилки работают, я протестировал уже их 6. И все, в принципе, точат, но какие-то хуже, какие-то лучше. Тима в данном случае стоит в 10 раз дешевле, чем Tupperware мешонок, но, в принципе, работает почти так же. Следующий нож мы затачивали точилкой Sharp. Советская разработка. Смотрим, как он работает. Соответственно. Все. Так же. Пожалуйста. Шкурки помидора не режутся или еще что-то. Вот. Все режется. Все. Без особых усилий. Можете нашинковать помидоры хоть так, хоть вот так, хоть как. Все. Можете хоть соус гуакамоле сделать из этих помидоров. Все. Нет проблем порезать шкурку, нет раздавленного помидора. Все хорошо режется. Вот, посмотрите, давайте возьмем эти шкурки. Видите, нож чуть-чуть хуже режет, чем после точилки Тима, но тем не менее все спокойно прорезается. И последний нож от точилки Мелани. Давайте попробуем. Он, конечно, покороче. Давайте вот так вот. Смотрите. Все, что еще нужно? Смотрите, что вот еще нужно. Я даже не давлю. Все. Как еще можно показать? Смотрите. Идеально? Идеально. А ты попробуй нарезать сыр. Сейчас мы это и попробуем. Все, берем сыр. Все, посмотрите. Тоненький кусочек сыра, ничего нигде не ломает, не мнет, не рвет, ничего. Все, в принципе, хорошо. Кстати, вкусный сыр, Ландерс, сливочный, рекомендую. Точилка Тима, опять-таки, пока на первом месте. Следующее, пробуем. Точилка Sharp.
Ну, точилка Sharp тоже, в принципе, хорошо справляется. Идеально тоненькие кусочки сыра. Но здесь прикладывается чуть больше усилия, и сыр немножко мнется. Но, тем не менее, также тоненькие кусочки сыра спокойно режутся. На уровне, на уровне. И последняя точилка — это Melanie. Это очень тоненько. Совсем тоненько начал резать, но потому что нож немножко коротковат. Все, посмотрите. Давайте с этой стороны вот так вот нарежу. Тоже без особых усилий. В принципе, нормально режет нормальные тоненькие кусочки сыра. Что нам еще нужно? А ничего нам не нужно. Вот такие вот точилки мы сегодня протестировали. Все, в принципе, хорошо работает. Ножи мы с вами подточили. Для кухонного использования домохозяйкам за глаза и за уши хватит. Можете написать в комментариях, что я сделал не так. Подписывайся на канал, ставь лайки, пиши комментарии. Увидимся уже в следующем видео, где мы протестируем еще что-то интересное, что сэкономит ваш бюджет. А все ссылочки на точилки, как всегда, в описании. Пока!